Ницше так говорил Заратустра. Среди дочерей пустыни. Песня. Пустыня ширится сама собою, горе тому, кто сам в себе свою пустыню носит. Ха! Торжественно, достойное начало. Торжественно, по-африкански, да? Достойно даже льва или обезьяны ревуна морали. Но ведь совсем ничто для вас, прелестные мои подруги, а между тем сидеть у ваших ног мне, европейцу, у подножья пальм на долю счастья выпало. Села. Да, это удивительно, сижу я почти в самой пустыне, и, однако, по-прежнему далекий от нее, и опустыненный в ничто. Сказать яснее, проглотил меня оазис маленький, который, вдруг зевнув, мне ротик свой открыл навстречу, и в эти тонко пахнущие губки попал, я вдруг и там пропал, ворвался, проскочил, и вот я среди вас, подруги мои милые, села. Да, слава, слава онному киту, коль так же хорошо в нем было гостю, но ясен вам, не правда ли, вполне навек ученый мой. Да здравствует вовек китово чрево, когда она таким же милым была оазисом брюшком, как мой приют. Но это мне сомнительно, конечно, ведь прибыл я к вам из Европы, что недоверчивее всех старых женок в мире. Пусть сам Господь исправит то. Аминь. Переслащенный, словно финикс смуглый, и вожделений золотистых полн, я с вами здесь в оазисе малютки, как он томлюсь по девичьей мордашке, по зубкам грызунам, по белоснежным, как девушки, и острым, и холодным, по ним-то именно сердца тоскуют всех распаленных фиников села. Как этот южный плод и сам, похоже на него сверх меры, я здесь лежу летучим роем, жучков крылатых окруженные, вкруг меня в игривой пляске рея мелькают также крохотные ваши, язвительно затейливые ваши причуды и желаниеца. Вы, окружившие меня облавой молчаливой, чего-то чающие и немые, вы кошки-девушки, Зулейка и Дуду, асфинксовали вы меня кругом, чтоб много чувств вместить. Едино слово, грех против языка, прости мне, Боже, и я сижу, вдыхая здесь чистейший воздух, райский воздух права, прозрачно легкий в золотых полосках. Нет, никогда еще с луны на землю мне не спадал такой хороший воздух, ни по случайности, ни по капризу, о чем нам пели древние поэты. Но это мне сомнительно, конечно, ведь прибыл я к вам из Европы, чтоб не доверчивее всех старых женок в мире. Пусть сам Господь исправит то. Аминь. Чистейший этот воздух, поглощая ноздрями кубками раскрытыми широко, без будущего, без воспоминаний, сижу я здесь, прелестные подруги, и все смотрю, смотрю на эту пальму, которая, подобно танцовщице, вся изгибается и ластится, качаясь, что, заглядевшись, станешь делать тоже подобно танцовщице. Долго-долго, опасно долго, на одной лишь ножке она стояла до того, как будто о той другой и вовсе позабыла. Напрасно тщетно я старался сокрывшуюся прелесть разглядеть. Обоих близнецов единство прелесть. Конечно, именно вторую ножку священной близости изящных и воздушных, блестящей юбочки порхающих зубцов. И если мне, прекрасные подруги, готовы верить вы охотно, прелесть эту она утратила. Уж нет ее утраченная ножка. Навек потеряна, как жалко милой ножки. Где одинокая она грустит в разлуке? Покинутая, где она тоскует? Быть может, в ужасе пред белокурым чудовищем с львиной гривой? Или, быть может, уж обглодана до кости? Она, увы, изъедена. Села. Да уж не плачьте, не стоит плакать, вы нежные сердца. В беломолочной груди, словно финик, сердечко ваше, кошелек, мешочек под сладким корешком. Зулейка, будь мужчины, довольно, бодрее, бледная Дуду. Не плачь же больше, или, может быть, уместнее здесь иное средство, сердце, способное легко унять, скрепить, как назидательное изречение к слову или воззвание, торжественный призыв. Да-да, зову тебя. Достоинство на сцену. Честь европейца. Ты, добродетелю надутый мех, шипи, свисти, иду еще. Ха! Пререви морали ревом, рыкая львом пред дочерьми пустыни. Морали львом. Ведь, милые мои, вой добродетели в Европе заглушает весь жар души и всю страстность европейца, и европейца волчий аппетит. И вот я перед вами, европеец, и не могу, о Господи, иначе. Да будет так. Аминь.
Пустыня ширится сама собою, горе тому, кто сам себе свою пустыню носит.